Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Снимаю сегодня очередной хобби-влог. Что-то у меня опять сегодня не хочет показывать вам ничего. Камера никак не попаду. В общем, раскрашиваем. Мы с Ирой договорились в волшебных мирах раскрасить вот эту вот страничку 15. Вот такой вот город. Немножко такой, знаете, сказочный. Я раскрашиваю. Ой, да всем подряд, собственно говоря. Пытаюсь поиспользовать. У меня заканчивается краёла, уже совсем чуть-чуть осталось. Я их стараюсь использовать. Раскрашиваю Faber-Castell. Это гриб. Серия фломастеров. Ну и иногда в помощь еще и шарпы, потому что тоже как-то стали не очень хорошо рисовать. Поэтому нужно это все дело использовать. Поэтому сижу, крашу. Ну, давайте посмотрим, что это за вообще картинка. Ага, они не подписаны. Так, она не подписана. У меня немножко темновато получились вот эти моменты. Вот она. Не знаю, насколько у меня получается правдоподобно. Но в целом мне нравится. Понятное дело, это фломастеры не будут и полосить, и все на свете. Тем более площади большие. Там, где поменьше, не так. Может, вот хорошо, более-менее хорошо лег, шарпик лег. Но, к сожалению, просто на бумаге они прям сильно отличались вот с этим фломастером. Здесь начала красить, видите, почти слилось. Ну, это не страшно. Можно, в общем-то, второй раз пройтись, где-то сделать темнее. Можно так оставить. Ну, в общем-то. Сижу, раскрашиваю. На удивление, обычно я начинаю месяц с цветовых раскрасок по номерам, цветовые квесты, кошки, там колортроник, вот эти вот раскрасочки. Здесь уже, слава богу, 15 число, я все еще не раскрасила половину даже цветовых, поэтому крашу. Ну вот докрашу сейчас волшебные миры и буду раскрашивать кошек. Тоже этими кругами. Здесь остается вот 5, 6 номера. Я не совсем понимаю. Они прям, если вам видно, я надеюсь, вам видно. Вот эти два цвета. Но здесь такое ощущение, что все-таки очень-очень темно-синий. Все-таки. Мне бы хотелось в это верить. Могу ошибаться. Потому что, собственно говоря, на самой вот этой... Ну да, наверное, очень темно-синий будет. И черный. У них бывают такие моменты, когда сидишь и непонятно, какой это все-таки больше цвет. Синий или черный, или два черных получается. В общем, она вот единственная проблема у этой раскраски, она на склейке, она вся пытается развалиться. Проблема в том, что если ее сшить, или ну, одеть на пружины, или вот как я одевала эту скобу, она вот закроется, и я тогда, видите, она на перфорации, это здорово, можно было бы сюда пружинку как раз таки одеть. Не увижу цвета. Хотя, может, если пружину одеть, их будет видно, но не факт. В общем, не знаю, пока вот мучаюсь. Наверное, отдам мужу, на пружинку оденет, все равно будут видно эти оттенки. Потому что, ну, вот она вся прям разваливается у меня. Даже с перфорацией. Не знаю, может, я просто неправильно крашу, сижу. В общем, буду сейчас докрашивать. Еще раз всем привет. С кем не здоровалась, продолжаю свой хобби-влог. Хочу показать вам свою новинку. Это новые карандаши я увидела у нас в магазине. Это Брауберг фирма. Здесь я взяла набор из 48 карандаши художественные классические. 48 оттенков, ну, как я сказала, цветов, да, не оттенков, цветов, прошу прощения. Диаметр грифеля 4 мм, форма круглая, ну и материал дерева. Вот такие вот карандашки. Они в металлическом пенале. В магазине были все. Вообще я была не уверена. Нет у меня такой надобности в карандашах. Было больше интересно, что это за такая новинка карандашей. Мне хотелось посмотреть, попробовать. Я хотела 24 цвета купить, но они были акварельные. Я как-то вот, не знаю, не захотелось мне акварельных карандашиков.
Что еще? Были 24 цвета только акварельные, 48 цветов, ну еще 12 уж совсем мало, 48 я, в общем-то, изрисую. 72 и 120, но 72, 120 я не стала брать, потому что не уверена, вдруг не понравится. В общем, как объяснить? 48 для меня пока оптимально. Если понравится, я всегда могу вернуться, купить все 120 или там 72. Ну, в общем, по надобности. Вот. Что еще? Почему взяла у нас в магазине? В общем-то, я смотрю, они сейчас... Вчера сидела, смотрела про них, читала. Я увидела их уже давно на сайтах. Прошу прощения. Давно уже увидела на сайтах. Но я так посмотрела, потом увидела у нас в магазине. И получается, что у нас даже в магазине дешевле, чем на Озоне. Эти карандаши были. Если даже и не, может быть, не, ну, смотря где, как. Ну, в общем, не сильно я выиграю в цене. Скорее всего, даже за доставку заплачу, и будет та же цена. Поэтому я решила взять у нас и не ждать эти карандашики. Поэтому решила взять. Буду пробовать. Мне понравилось, что они в черном таком вот оформлении красивом. Я думаю, 48 будет вполне нормально. Оттенки здесь даже есть персиковый, бежевый, есть терракотовый, абрикосовый, желтый есть, смотрю, коричневый, светлый и горчичный есть, и желтый. Ну, в общем, давайте открывать. Я еще не открывала, не пробовала. Я вообще хотела пораскрашивать что-то, показать вам ими. Ну вот, думаю, сначала покажу, как они вот в жестяном пенале. И, ну, как всегда, пленка. Запаянная в пленочку, чтобы это дело все не рассыпалось. В общем, я решила, что будет небольшой набор. Я смогу его, по крайней мере, если что, всегда изрисовать. Ну, они, значит, девчонки быстро его ухайдукают, если отдать. В общем, так. Съехала пару карандашей, да, со своих мест. Ну, ничего страшного. В общем-то, как говорится. Так, ладно, не буду. Потом буду разбираться, где какой карандаш лежал. В общем, вот так они выглядят в открытом виде. Я так понимаю, здесь два должно быть. Да, два. Две такие вот, как их называют, ячейки для карандашиков. Нижний ряд это синие, зеленые. Достаточно много зеленых. Ну, синих не скажу, что прям огромное количество, но в целом неплохо. Пахнет действительно прям деревом. Серых маловато, я смотрю. Где-то один карандаш. Или здесь просто, наверное, кисточка, если акварельные карандаши, должна быть. Серых, ну вот два. Вот это, наверное, такой серо-зеленый какой-то оттенок будет. Не знаю, не подписан только номер. А так серых получается только два. Вот он, собственно, персиковые и бежевые, я так понимаю, оттеночки. Ну и очень много желтых. Я прям смотрю, очень много желтых. Ну, давайте хотя бы парочку попробуем. Я, конечно, уже по традиции потом вам сделаю где-нибудь что-нибудь, попробую раскрасить, чтобы понять, как они красят. Именно на... Ну, в раскраске непосредственно. Ну, давайте. Во-первых, интересно, что это за цвет такой. Интересный такой, не зеленый, не серый, да, что-то между. Мягкие карандаши, достаточно мягкие. Прям, я бы сказала, очень мягкие. Я думаю, что ну, такой и есть, собственно говоря, как на рубашке. Серо-зеленый. Я надеюсь, вам видно. Мне очень хочется в это верить, что вам как-то видно. Очень мягкий. Прям здорово. Красивый оттеночек. Так, они все про, ну, как и заявлено, черные.
черная рубашка у них, название, номер оттеночка и, ну, и вот это вот корешок. В данном случае соответствует. Я читала, что они не соответствуют своим оттенкам, но в принципе, как мы с вами видим, в принципе, так или иначе они соответствуют. Наверное, просто, может, не все оттенки настолько соответствуют, но в целом очень неплохие карандашики. Вот. Я никаких усилий не прилагаю, чтобы ими красить. Так, ну давайте, не знаю, какой здесь из них бежевый, какой персиковый. Вот это, наверное, будет. Вот. Так. У них заводская заточка квадратная, такая интересная. Достаточно толстенькие такие интересные карандашики. Вот они. Можно, в общем-то, немного наслаивать, наверное. Много не будет. Так. Ну, если вы не профессионал, а любитель, то, в принципе, наверное, да, неплохо. Смотрите, они наслаиваются достаточно. Ну, пару слоев можно, 3-4 слоя, наверное, выдержат, мне кажется. Какой еще попробовать интересный оттенок? Есть белый. И, ну, судя по мягкости карандашей, я так думаю, что будет неплохой, так как его оттуда без потерь-то выцегонить, этот карандаш. Вот немножко именно не вытащу, сейчас будет все лететь, падать. Не совсем удобно. Очень мягкие, достаточно прям мягкие. Ну, я думаю, за свою цену вполне приличные карандашики. Хорошо, смотрите, ложатся. Такая укрывистость неплохая у них. Вот. Достаточно хорошо так ложатся. Вот видите, смешиваются. Заточка у них какая-то немножко странная. Неудобно мне такое рисовать. Отлично. Мне нравится, ну... не знаю, какой-нибудь желтый. Давайте возьмем с таким вот, наверное. Очень яркие. Я хочу сказать, что прям яркие, достаточно пигментированные такие карандашики и такие укрывистые. Видите, поверх даже прям вообще, я бы сказала, хорошо ложатся. Поверх карандаша неплохо смешиваются. Может быть, супер-пупер не наслоишь их, тут не на смешиваешь, но в целом, посмотрите, достаточно вот он поверх дальше ложится. Здорово. Очень здорово, мне прям нравится. В общем, что хочу сказать. Понятное дело, это не проф-карандаши, но если вы не профессионал, а просто художник-любитель, то раскрашивать какие-то простые раскраски, несложные, очень даже классно. За такую стоимость достаточно они бюджетно стоят для таких вот именно карандашиков. Ну вот для такой набор достаточно хорошая цена на них. Ну и Брауберг, я так, насколько помню, не самая худшая марка, фирма, не знаю, карандашей. Отличные карандаши, мне вполне, прям, я бы сказала, вполне понравились. Что по карандашам? Ну, это цветные карандашики, материал дерева, как я уже сказала, в данном случае 48 цветов. Бренд это Брауберг. Понятное дело, Китай, у нас все Китай. Форма карандаша круглая, диаметр грифеля 4 миллиметра. Есть еще, как я уже сказала, в акварельные карандашки этой же фирмы. Лучше, конечно, сделать, что еще могу сказать. Я просто очень много читала, и все постоянно пишут, что не совпадает рубашка с грифелем. Ну, не знаю, в моем случае пока что вот сколько мы брали, да. Не так много, конечно, но тем не менее. В целом вполне совпадают с рубашкой. Не знаю, какой еще попробовать карандаш. Я бы не сказала, что уж совсем критически они не совпадают по оттенку. Вот, допустим,
такой травянистый, зеленый, да, как, ну, может, олива, кому как больше нравится. Мне еще темновато пишет, потому что, я говорю, у них квадратная вот эта вот заточка. Да, вот так они посветлее. Он углом, как бы, срезом рисует, и, естественно, они мягкие, слушайте, они очень мягкие, прям, я бы сказала. Достаточно хорошие карандаши по своей цене. Ну вот, судить, конечно, вам, но не знаю, как по мне, так вполне соответствует все. Что еще взять? Какой карандаш? Может быть, конечно, некоторые оттенки где-то как-то не соответствуют, но это нормально, к сожалению. К сожалению, это нормально. Очень часто мы сталкиваемся, что... Да, в любом случае, все на 100% не соответствуют. Вот такой пыльный, такой синий. Не знаю, для меня он как... Ну, вот здесь, наверное, не совсем это, я бы сказала, соответствие. Но, тем не менее... Очень даже классно. В общем, решать вам. Я в любом случае сделаю выкраску обязательно на бумаге, потому что не потому что я там боюсь. Мне не принципиально. Я когда рисую, я могу, в общем-то, вот взять листок и попробовать карандаш, сравнить. Мне вот интересно еще этот один у них тут был где-то горчичный. Вот он, наверное. Или этот, или следующий будет. Ну вот тоже в целом я бы не сказала, что не соответствует. Некоторые оттенки, но это, наверное, в силу уже оттенка. А некоторые карандашки чуть более жесткие, чем, допустим, желтый более, мне показалось, мягкий. И вот этот зеленый более мягкий, нежели вот эти сейчас два. Но это, наверное, от оттенка зависит. Не знаю, я надеюсь, вам видно. В общем-то, не знаю, как по мне, так... Вполне соответствует. Может, один в один, прям тютелька в тютельку навряд ли, но тем не менее. И очень такие многие близкие. Можно где-то что-то делать, какой-то градиент, что-то раскрашивать. Да, вот это, наверное, горчичный, этот коричневый, светлый или что-то в этом, как он там называется в палитре. Смотрите, какая прелесть. Ну, не знаю, как по мне, так все соответствует. В общем, я довольна карандашами. Вполне можно ими раскрашивать. По крайней мере, где-то что-то можно попробовать. Даже есть такие вот... Ну, если не совсем замудренное какое-то, да, делать лицо. Где-то в раскрасочках какие-то вот мелкие детали. Именно, что люди там или, не знаю, людей, кожу и так далее красить. Допустим, как вот, может, здесь вот есть мелковатые... Да, вот детальки, что, ну, здесь нет. Сейчас я вам, вот, допустим, небольшие мордашки. Можно, в общем-то, брать светло-бежевый, там, светло-коричневый. И можно... Этого будет, в принципе, я так думаю, что вполне достаточно. Конечно, красивый портрет навряд ли ими раскрасишь. Хотя, опять же, все зависит, наверное, по большей части все-таки от мастерства. От карандашей тоже, но все-таки больше от мастерства. Потому что я пересмотрела кучу мастер-классов, и девчонки красят даже детской медовой акварелью. Обалденные портреты, поэтому, да. Главное, как ты рисуешь. В общем-то, в целом, я довольна. Уже много наболтала. Я довольна. Я попробую что-нибудь ими раскрасить. Хотя бы начать. Наверное, по традиции уже в Мариоле. Может быть, и раскрашу. Ну, может быть, нет. Посмотрим. Именно волосы раскрасить, я думаю, здесь хватит каких-нибудь оттенков. Есть коричневые неплохие. Серых вот только два. К сожалению. Но давайте черный еще посмотрим. Мне вот интересно все-таки черный и белый. Все такие, наверное, многим тоже. Слушайте, черный, ну, красивый. Надо их подточить просто под себя, своей точилкой, как мне удобно. Потому что вот это вот квадратное как-то ни туда, ни сюда. Но они не сломаны, ничего. Это именно такая заточка. Неплохой черный, но видали чернее. Хотя, может быть, еще, опять же, у них, когда вот они новые совсем... После этой заточки они как-то вот потом расписываются уже, когда в процессе раскрашивания лучше. Ну и все-таки хотелось бы мне белый. Тогда очень тоже мягкий. Вполне классный карандаш. Ну вот, наверное, черный не перекроет. Но в целом можно немного выбелить. Видите? Где попробовать растушевать.
неплохо растушевывает. Ну, конечно, ну, белые, к сожалению, даже у многих дорогих марок белые карандаши это вот не самые лучшие. Но в целом, я смотрю, растушевывают. Если приноровиться и где-то как-то, я просто тут беспорядочно еще штриховала. В целом, наверное, если аккуратно и как положено рисовать, то он будет и растушевывать неплохо. В общем, вот я чуть-чуть попыталась. Я надеюсь, вам видно растушевать. В целом, неплохо. Вот такие вот карандашики. Так что, если вы думаете, купить, не купить, то в целом, я думаю, вам хоть немножко, но помогла. Есть, как я уже сказала, даже на 12 оттенков. Есть акварельные еще. В будущем, может быть, еще и акварельные попробую. Пенал достаточно удобный, компактный. Вот на 48 карандашиков. Я думаю, здорово. Да что ж такое, у меня все магнитится здесь. Теперь класс. Красивая коробочка. Кстати, даже на подарок, посмотрите, очень даже красиво. Ну и если человек там не профессионал, художник, а так вот девчонки, кто любит раскрашивать. Сейчас модно эти раскраски антистресс, да, многие любят раскрашивать, модно. И я думаю, вот к тому же есть прям большие наборы. Если там не уверены, да, что понравится, не понравится, можно взять на, как я уже сказала, на 24 цвета. Да, все правильно было у меня, бежевый и персиковый. О, да, темнее персиковый, это бежевый. Ну и соответственно, где у нас тут был? Я потеряла. Ага, горчичные. Здесь и желтый шафран. Классные. Да, серый темный и стальной только всего лишь. И серый средний, он заявлен как серый средний, но я бы не сказала, я бы сказала все-таки, что он больше серо-зеленый такой какой-то, или зелено-серый, или зеленый. Очень интересное название. Зеленый чайный, оливковый, зеленый хаки. Это вот, наверное, который мы с вами пробовали хаки. Зеленый темный, зеленый травяной, лаймовый, салатовый, просто зеленый и зеленый насыщенный. Ну, интересно. Обязательно я сделаю палитру. Сделаю сейчас выкраску. Немножко что-нибудь попробую ими пораскрашивать. И обязательно к вам вернусь. Итак, продолжаю свой хобби-влог. Сделала я выкраску на карандашике. Немножко перепутала местами. Неправильно распределила эти ячейки. Но я сделала больше показать вам. Собственно говоря, мне она особо не нужна. В целом палитра неплохая. Здесь белый. Единственное, конечно, у меня вопросы к серым, потому что, ну вот, видите, да, черный, серый, светлый, темный, серый как-то особо сильно не отличаются. Ну, а так, в целом, я довольна карандашами, хорошо наносятся. И рисовать, конечно же, ими можно. Вот такая вот, кому интересно, палитра. Дальше. Что касается, ну, я уже все рассказала про карандаши. Здесь, помимо, на обратной стороне, помимо номеров на карандаши, на самих карандашах только номер. С обратной стороны у них еще и название цвета. То есть, если кому-то удобнее не по номеру, а по цвету выбирать или еще что-то, то здесь это прописано. Ну и, в общем, что можно еще про них рассказать. Довольна. Так что можно, в принципе, даже было взять и 72. 120 навряд ли мне прям так много надо. Ну и я, как и говорила, раскрасила иллюстрацию. Как раз был повод дораскрашивать вот эту вот девушку Мариоли Буде. Я раскрасила пионы. Ну, я думаю, что это пионы. Могу, конечно, ошибаться. Этими карандашами вот листочки, цветочки. Ну и само платье. В общем-то, вот такая вот получилась у меня иллюстрация. Проблем с карандашами не возникало. Ну, пастель, как всегда, это вот неизбежно. То пятна, то еще что-то, не знаю. Буду в будущем думать, что здесь использовать, потому что акварель здесь, как вы уже поняли, не особо у меня.
не закрасишь акварелью, потому что она плохо здесь ложится. Пастель, вот видите, то пятна, какие-то пальцы. Ну, в общем, да. Ладно, речь сейчас не об этом. Я довольна в целом, как рисуют карандаши. Я думаю, вам тоже видно. Надеюсь, по крайней мере, что вам видно. Такие вот получились цветочки. Ну, платье тут, собственно говоря, от платья так, чуть-чуть верхушка. В общем, зарисовала как смогла. Довольно ярко, хорошо. Я не давила на карандаши, не наслаивала так, чтобы их просто мне нужно было просто закрасить. Вот. Так что, да, с носом буду разбираться, но не сегодня. Вот такая у меня получилась иллюстрация этими новыми карандашками. Ну, буду раскрашивать еще теперь и новыми. Принес мне муж сегодня вот такие вот. Я показывала на новых раскрасках. Он делал как на обложку вот эти вот пластик. Ну, я попросила еще парочку. Очень удобно, девчонки, когда красите акварелью, подкладывать, чтобы не протекало все на обратную сторону, потому что я однажды положила просто бумажный листок, воды лила достаточно много, ну и, понятное дело, этот листочек пропустил воду. Здесь вы ложите сначала вот такой пластик, он тоненький достаточно, ни маркеры, ни акварель не протечет. Ну, единственное, если акварель, то сюда поверх еще все равно лист бумаги положить, конечно, лучше, а то и несколько. Вот такая вот еще тоже безделушка, новинка была у меня. Буду заканчивать свой влог. Не знаю, что сегодня буду раскрашивать. Ну, наверное, по плану. Дальше буду красить. В Мариоле тоже по плану у меня есть пару иллюстраций. Ну, не то, что есть, было по плану, но я боюсь, что не успею все задуманное, потому что праздники, дни рождения и так далее. Не успеваю. Решила выбрать, если будет время, то я решила выбрать вот эту вот иллюстрацию, скажем так, попроще, побыстрее. Ну, не побыстрее, попроще. Мне нравится здесь раскрашивать. Мне очень нравятся вот эти девушки в Мариоле Будеке. Я бы с удовольствием распечатала всех остальных девиц. Может быть, в будущем так и сделаю. Мне они очень нравятся. Ну, вот много занимает. Мне вот эти вот две иллюстрации очень нравятся. Следующие тоже две, по-моему. Да, в общем-то, они мне все нравятся. Но такие вот здесь прям вообще шикарно. Не знаю, хорек, не хорек. А здесь вот посмотрите, какая прелесть. Потом я хотела раскрасить вот эту вот девушку такую вот, интересную, но решила, что, наверное, оставлю ее на следующий, там, я не знаю, Хэллоуин или еще что-то. В общем, мне очень нравится, но я боюсь, это не на один до вечера, даже не на два. Слишком много времени займет. И такие вот слишком детальные, да, иллюстрации. И я решила пока попроще раскрасить. Ну, может быть, потом еще вот синички. Я так думаю, что синички, могу ошибаться. Да, в принципе, можно раскрасить как нравится. Ну, тоже, видите, у нее и платье такое кружевное, и птички, и волосы, и сама кожа. В общем, займет это не на один вечер иллюстрация. Ну, и я так из всех, ну, не самая, может, простая, как кажется. Но я выбрала так. Очень нравятся вот эти с бантиками тоже иллюстрации. Ну, решила пока остановиться. Здесь ленточка бантика, а здесь уже из волос бантик. На такой вот простенькой. И тоже ее раскрасить. Пока не решила, какой она будет у меня. В каком именно. Брюнетка, шатенка, рыжая, блондинка. Ну вот, скорее всего, буду красить ее. Посмотрим. Вот такой был небольшой влог. Спасибо, что были со мной, что посмотрели. Пишите комментарии, подписывайтесь. Кому понравилось, ставьте лайки. Всем хорошего настроения. С наступающими новогодними праздниками вас заранее, так сказать. В общем, карандаши понравились, довольно. Буду раскрашивать. Если кто-то уже ими пользуется, пишите свои ощущения, мнения. Я видела еще, как я уже сказала, в магазине акварельные карандаши, но пока не знаю, пока думаю, нужны они мне или нет. Я просто очень мало крашу акварельными карандашами, поэтому пока в раздумье.
Ну, вот и все. Будем прощаться. Пишите. Ну и всем хорошего настроения зимнего. Пока-пока.